Ноги ставь на подножки. Все, ставь вторую ногу. Все, потихоньку притормаживай, притормаживай, притормаживай. Сильнее задним тормозом. Ногой сильнее нажимай. Там разворачивайся потом и наверх опять заезжай. Давай, давай, не останавливайся. Давай, газуй, газуй, газуй. О, зря ты остановился. Давай газ. Отлично. Давай дальше едь. Давай, давай, давай. Вот и все, делов-то. Смотри. Вперед смотри, сказал. Вот тут, по колее. Газу, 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 газу. Отлично, я заснял это. Первое падение. Поднимаем мотоцикл. Ставь его на подножку. Где подножка? С другой стороны. Да блин! Первым делом тебе надо спасать мотоцикл, потому что тебе на нем до дома уехать. Капец! Меня засасывает. Ничего, давай. Это эндуро. Жесть! Ну-ка, повернись. Еще повернись. Куда? Все, сейчас выпрямляй. Давай газу. Блин! Катя, или ты застрянешь, или ты газу дашь и проедешь. Видишь, как сильно? Не надо, ноги выстави. Все, гашетку зажимай и выезжай. Вот тут остановишься на середине. Вон топка, я не проеду. Ну пробуй, пробуй. Посмотрим сейчас. Давай! Газуй, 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 газуй! Перцы промокли. Ну ничего, промокли, ничего страшного. Это лечебное, не останавливайся. Газу! Ну все, значит, ты тут не проедешь. Видишь, у тебя эти штуки провалились. Вытаскивай его. Не, прям слази, можешь заглушить его даже. Слази и тащи его назад. Можешь вверх попробовать вытащить. Можешь подкопать там руками, ногами. Ну а как ты хотела? Да, иногда и землю порыть приходится. Начинаем.
давай нормально, тормоза жми просто. Да не бойся, тормоз жми, нормально. Все, ноги ставь, вторую ногу сразу ставь. Вот и все, глаза боятся, руки делают. Вот тут проезжай. Нет. Ну а тут нигде больше никак. Потихоньку просто. Ногами. Вот тут проезжай возле камня или по камню. Ногами страхуй себя. Вот ногами помогай, ничего страшного. Все, вот так вдоль едь потихоньку. Ну газу-то нажимай. Ну что, поделись впечатлениями? Очень все. Жарко? Да. Ну вот, а ты хотел 2 кофты одеть. Поставь его, чтобы он не упал. А как его посадить? Ну вот сюда провези. Ой, бабушка. Ну что, как тебе эндуро? Ой, конечно, это хорошо. Крутяк по грязи. Страшно. Вон у тебя резинка упала, по-моему.